В нашей рубрике Мифы и реальность мы хотели поговорить о таком всеобъемлющем заболевании под названием остеохондроз позвоночника. Классическая группа дегенеративно дистрофических заболеваний позвоночника, в основе которых находится дегенерация межпозвоночного диска с увлечением по двигательных сегментов и влечением тотального всего позвоночника. Не бывает изолированных изменений в каком-то одном отделе. Они могут быть клинически не видны на МРТ или КТ снимках. При условии, что в поясничке может быть грыжа образования или протрузия, еще не говорит, что нет поврежденных и дегенерированных межпозвонковых дисков в грудном и шейном отделе позвоночника. На сегодняшний день существует очень много... Теория развития остеохондроза позвоночника, но э, основным является э, малоподвижный образ жизни, чрезмерные статические и динамические нагрузки, которые в итоге приводят к снижению питания в межпозвонковом диске, э, потеря влаги, эластичности, э, дегенерации э, межпозвонкового диска. Вследствие чего возникает целый каскад патологических процессов. Э, Сегментарная нестабильность, спондилоартроз, протрузия, грыжа и стынос спинномозгового канала. На данном макете мы видим этапы, этапы развития остеохондроза позвоночника. Здесь четко показана костная шпора, которая травмирует спинальный нерв. Она образуется вследствие нестабильности позвоночно-двигательного сегмента. Здесь указана протрузия, то есть это выбухание выпячивания в сторону спинномозгового канала. <как> Показано смещение тела позвонка относительно остальных. И самым сложным осложнением является грыжа межпозвоночного диска с прорывом фиброзного кольца и выходом содержимого диска в сторону спинномозгового канала с давлением спинномозговых нервов и с выраженным молевым синдромом. Первичная жалоба, как правило, любого пациента, страдающих те или иной формой развития остеохондроза позвоночника, является болевой синдром. Стоит отметить, что классическая Классический метод лечения остеохондроза с назначением нестеродных противовоспалительных мер релаксандров, хондропротекторов и Витаминов группы В, это классическая схема, как правило в процентах 50 является либо низко, либо малоэффективной, по той простой причине, что э, лечится только лишь, э, и снимается только лишь болевой синдром и воспалительный процесс, но тем не менее лечение самого остеохондроза, то есть, э, не лечится первопричина, то есть не работа, нет работы по двигательному сегменту, нет работы по мышечно связочному аппарату, нет целенаправленной работы на снятие нагрузки, на снятие давления на спиномозговые нервы. То есть классическая схема лечения, она является уже изжившей себя, она является низкоэффективной и порой невостребованной.